Ребят, всем привет! Вы на канале Платон and Кира. Короче, ребят, мы сегодня будем поджигать очень много спичек. Короче, 10, 15 или 20 коробков. Да, короче, мы хотим их все переложить в бутылочку. И мы сейчас вам покажем процесс, как это будет все выглядеть. И пам-пам-пам-пам. Сейчас я беру на камеру. Пам-пам-пам-пам. Ребят, вот мы собираем уже бутылочку, в которой будет находиться наша Уже где-то половинка. Да, ну больше. Вот у нас еще остались какие-то спички. Короче, ребят, мы хотим их поджигать. Вот наша идеальная платоша. Наша платошенька. Короче, мы будем поджигать их прям в бутылке. Я хочу пару спичек оставить, чтобы поджечь уже огонь, а потом просто бутылку забросить. Она расплавится, и оттуда, короче, высыпятся спички, и они все будут просто буквально поджигать. Там будет очень, как бы, круто. Мы снимем этот весь процесс. Короче, как-то так. И вот, конечно, соответственно, я, которую я себе не показала. Короче, ребят, как-то так. Вот я прекрасная я. Короче, как-то так. Ребят, вот. Пам-пам-пам, ребят, возможно, был плохой переход, как я уже говорила. Мы не умеем делать переход, но мы уже собрали вот все спички, закрыли. Возможно, мы еще будем покупать какие-то спички. Вот наши коробки от спичек. Но я хочу еще купить, возможно, нам их продадут или не продадут, я не знаю. Но нам спички покупали родители. Если что, это безопасно, мы не хотим весь парк поджигать. Мы просто хотим проверить эксперимент, мы будем за всем следить, мы вам покажем процесс весь. Короче, как-то так. Ребят, в общем, мы уже нашли место. Это как бы более такое пустынное место, потому что нам будут делать всякие замечания, а мы этого не хотим. Нам уже очень много раз делали замечания. Вот Платошенька наш. Вот с вами Платон. Привет. Короче, ребят, мы уже нашли место, как я уже говорила. И я вам его хочу показать. Вот. Это будет вот дерево. Тебе приходится... Да, вот где-то, чтобы мы уже спалили. Все. Ребят, короче, как-то так. Ребят, вот так вот выглядит наше чудо с бумажкой. Мы сейчас будем поджигать. Только я хочу попросить Платона, чтобы он подальше от дерева отошел, потому что дерево, шкура сгорит, кожура, короче, сгорит и испортится дерево. Я не хочу, чтобы деревья стреляли, поэтому мы вот это вот все дело будем делать немножко подальше от этого дерева. Вот здесь где-то. Ну да, вот где-то вот тут, да, вот тут где-то. Все, ребята, мы начинаем. Короче, ребят, мне казалось, что нам кто-то делал замечание, поэтому я только что остановила камеру. Короче, как-то так. Ну, это просто дядя по телефону разговаривал так жестко, в строгом голосе. Мы надеемся, что мы будем тут стоять, охранять этот огонь. Ну, 10. И нас никто не спалит за то, что мы палим. Короче, как-то так. Он сейчас смотрит, так, знаешь, красиво вообще. Да. Это так больно. Ну, вы тоже наслаждаетесь. Просто мы минутку молчим, слушайте голос ворон. Все. И машин в том числе. Видите, слышите, это дядя, он разговаривает. Ребята, уже минуты 10 уже прошло, когда это горит. А вам пару секунд. Смотрите как, там очень много спичек сгоревших. Это вообще круто. Все, ребят, мы молчим. Ребята, очень классно. Ну, так себе. Синички поют, хотя они не должны петь. Все, молчим, Платон. Ты сказал, надо молчим. Ребята, а я так думаю, если мы наберем там где-то около 3000 лайков, мы снимем очень много спичек, около 1000, и мы все спички туда положим в сейф, и будет такой огонь прямо здесь. И будет вообще классно. Но у нас 100% получится. Все будет здесь гореть. Все будет, серьезно. Ну, вообще, я хочу какую-то мисочку туда принести, чтобы мы все не спалили, как бы, чтобы пластик, как бы, короче, как-то так. Вот так. Смотрим. Наслаждаемся этим огнем. На самом деле, я не ожидала, что будет такой маленький результат, но я думаю, что будет неплохо, если бросить. Даже видите, ветер такой сильный, а даже затухает. Ё-моё! Ветер сейчас очень хороший, оно даже... Все, можешь просто еще бумажки принести? Оно спровоцирует, мне кажется, огонь. Видишь, уже провоцирует. Вот.
найди где-то пару бумажек. Здесь нет. Так, я сейчас положу вот эту вот бумажку, поджигаю. Ой, все, аккуратно. Все, теперь огонь будет еще больше, потому что как-то результат маленький. Мы с пару спичек раньше делали намного больше огонь. Вообще Плутон очень любит огонь. Все, Плутон, можешь, пожалуйста, немножко найти где-то бумагу? У тебя в рюкзаке. На. Находи. Находи. Мы можем пауэрбанк сжечь. Нет, зачем? Ты что? Можем вот это сжечь. Давай, вот это можно сжечь. Наверное, оно... Да, конечно, сгорит. Вот, смотри. Чек. Как раз чек поможет. Чек. 100-долларовый чек. Ой, блин, мне кажется, я спалила только что случайно. Ну да. Чекер, держи. Все. Ребят, извиняюсь, только что случайно. Ребят, все. Короче, как-то так. Смотрите, ребят, мне кажется, плохой был процесс, но прощайте, извиняйте. Плутон снова начинает. Ну да. Я не останавливаю, потому что у нас была только одна попытка. Мы уже все испробовали. И теперь, если я сейчас снова начну, мы уже все спалили, и будет, плохо. Некрасиво. Да, некрасиво будет. Просто будет ужасное видео. Мы вам тут обещали просто чуть ли не немного очень, спичек, 500 штук, а тут вообще ничего. А здесь... Теперь будет полиция. Я же тебе говорила, надо было бумагу брать. Ты мне что сказал? Ну, вот зато огонь. Можно... И представляешь, вот если бы мы тогда с самого начала предусмотрели это. Ну да. И кинули реально столько, очень много спичек. Я делал вам, знаешь что? Что? Ребят, представляете, мы уже дома, но когда мы там еще были в парке, Плутон мне кое-что сказал на ушко. И еще он попросил меня остановить камеру, чтобы я потом вам сказала кое-что. Ребят, он мне сказал, что он выпускает крутой конкурс, и сейчас он вам расскажет все подробно, а я немножко попробую ему помочь. Платон, смотри, вот, рассказывай, что он... Ребят, если вы наберете 3000 лайков и 10 тысяч просмотров, я такую куплю за 100 гривен коробку, вот такую, где-то метр. И там будет спичек, там... 5 пачек. 5000 пачек. Это вы представляете? Просто нажать на лайки и просто... Подписка, просмотры и И все. все. Это просто легко. Чего вы не поставите это? Просто... Ну и нам же приятно. Да, и мы вам сделаем приятно. Такое будет там, такое, мы 15-20 литров возьмем воды, и все будет ок. И мы не подпалим парк, и будет все Да. окей. А теперь Плутон отходил, у нас тут секретики. Короче, ребят, представляете, еще один конкурс от меня. Я буду запускать 100 бомбочек для ванны. Но условия вы уже поняли. 3000 лайков и 10 тысяч просмотров. Но это общая сумма. Тут, то есть, не надо ничего плюсовать. Это может быть просто 3000 лайков и 10 тысяч просмотров. Все, больше. Это такой же у меня конкурс. Ребят, я еще раз говорю, вам просто нажать лайк, и вам будет просто безумно круто. Будут очень крутые видео. И нам безумно приятно. Короче, ребят, сейчас завершающий момент, когда мы будем с вами прощаться. Сюда я уже буду звать Платона. Платон, иди сюда. Завершающий момент с подписчиками. Ребят, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, нажимайте на колокольчик, чтобы смотреть наши новые крутые видео. И не забывайте на лайки, там, подписаться, что целых там килограмма 10 поместится этих спичек. Ну, там, коробка, это все будет так хорошо, там, Да. около 15-20 литров. Ну, там не весь парк подпалим, все окей будет. И... Ладно, ребят, надо уже прощаться. Всем пока-пока!